Итак, начинаем запись. Аппарат Страты 2000D такой же стоит в московской клинике. Общий фон. Правда, у него нет цифалостата. Угар, у меня я вам сейчас начинаю съемку. До, слофа... до цифалостата мы дойдем, но чуть позже. Сначала общий принцип работы с аппаратом. Аппарат такой же, как стоит, как у вас в Баку. В Баку. Вот сюда крепится цифалостат, которого сейчас есть, но... Мы сейчас азы так посмотрим, как включается аппарат и вообще какие на нем программы. Вот это панели аппарата управления. Аппарат включается следующим образом. Кнопка внутри зеленая возле колонны. Одним нажатием. Затем камеру переносим на панель управления. Начинается тест. Тест. Надпись Machine Setting. Механические установки. Подводим вот эта кнопка, это кнопка старта. У нас нажимается всегда на кнопку старта. Мы нажимаем на нее, то есть вот, что называется, вот вот. Аппарат начинает двигаться в этом режиме, проверяя наличие на своем пути препятствий. То есть это самая первая тестовая установка аппарата. Сейчас он вернется в исходное положение. Подводим опять. Затем, когда включили, комп... включили аппарат, включаем компьютер. Компьютер включается. Вот у нас на столе два компьютера. Первый. На экране компьютера мы увидим значок синего салатого цвета. Написано «Вилла система медикали. Подводим курсор рентгена, нажимаем два раза. Два раза. Открывается окно программы пишешь меню. Меню программы. Ну вот вот пациент в новый вот пишешь. Вот нажимаем на кнопку курсора. Вот. Сюда вводим первое. Половую принадлежность. Да, да допустим, половую принадлежность. Мужчина или женщина. Нет, это в фамилия. Здесь просто пол. А, сюда, пол. На, на вот здесь. Сейчас. На вот здесь. Вот господин или госпожа, да. господин, здесь мы пишем традиционно нашу русскую фамилию в качестве примера Иванов. Дальше нажимаем Enter и переход в другое окно, фамилию, имя Иванов Иван, и затем, это достаточно чтобы сделать снимок, затем мы нажимаем на кнопку Сохранить, вот она кнопка Сохранить. Затем, чтобы сделать снимок, мы подводим к курсору зубы F4. F4. Затем появляется меню. И вот это меню меню. Вот здесь курсорчиком изображение панорамного снимка появляется виртуальная панель аппарата, та, которая прикреплена к аппарату. Тест. Соединение. Произошло соединение компьютера и аппарата. Возвращаемся опять к аппарату, к панели управления аппаратом. Здесь представлено первое. Значит, вот мой палец. Это выбор анатомии человека, взрослый, точнее так, взрослый или ребенок. Затем выбор анатомии. Выбор анатомии. Значит, толстый, среднего роста. Это худой, средний, толстый. Выбор зубной дуги. Но в принципе, он не принципиален здесь. На среднем положении всегда можно. Потому что аппарат, все аппараты всего мира, всех производителей, движения делают по одной введенной траектории. Это уже усредненное, сказать, усредненное движение траектории аппарата. Далее, выбор кнопки, какой снимок. Мы сейчас остановимся на общем режиме, то есть на общем, на общем осмотре. Вот это одна кнопка, это панорамный снимок. Здесь написано стандартная панорама. Я нажимаю движением руки, и здесь написано M Панорамик Райт, right, R, то есть полупанорама лица справа, полупанорама. Нажимаем еще раз полупанорама лица слева. Нажимаем еще раз. Это ортогональная опция. Нажимаем еще раз. Снимок с пониженной дозой облучения. Нажимаем еще раз. Фронтальная позиция. Нажимаем еще раз. Это опять мы вернули в стандартной панораме. Вот на стандартной панораме и делается, делается всегда, допустим, мы начнем, что называется, и закончим, чтобы не было большого объема информации. Далее мы нажимаем... Когда мы выбрали уже позицию, мы нажимаем на кнопку вот сюда. Аппарат начинает опять движение. Опять движение. Мы тем временем мы возвращаемся в исходное положение, чтобы поставить пациента. Это я просто показал, как начало движения аппарата. То есть без кнопки до кнопки вот. Если брать за основу, допустим, мы включили аппарат, включили компьютер, выбрали панораму, вот первая только кнопка, это будет полностью снимок, вот такой, как здесь, вот такой, как на экране компьютера, со всеми зубными ремнями, сетями, э, нижней челюсти, с отростком, и э, веничным, и суставным, с носовыми пазухами, пазухами с челюстными пазухами, с костями черепа, носом, глазницей. Вот такой снимок должен получиться. Что получился, такой снимок мы ставим пациента. Нет. Только. Просто Нет, спасибо. я снимать не буду лицо. А как? Ну, только покажу и все. Ну вот, наполовину. Сейчас мне в этом поможет очаровательный администратор клиники по имени Ксения. Да? Мы по росту поднимаем пациента. По росту, по росту. То есть двумя пальцами. Двумя пальцами руки. Вот, вверх или вниз. Вот эти кнопки. Вверх или вниз. Вот они. Вот, вот. Это вверх. А это вниз. Мы поднимаем вверх. На нужно. Подходит пациент двумя руками. Он... Двумя руками. Он берет за поручник. И как бы грудью как бы подходит ближе к аппарату. Вот видите. Вот, вот. Вот. Вот он должен. Потом ноги выпрямляет, выпрямляет ноги и делает шаг как бы вперед. Тем самым, да, тем самым как бы находясь в подвешенном состоянии. Для чего? Для того, чтобы распрямился шейный отдел позвоночника. Шейный отдел позвоночника. Тогда рентгеновские лучи будут свободно проходить. И не будет белого пятна на в области, верхней, в области зубов. Вот как здесь, допустим, да. Но здесь он менее четкий, но видно, допустим, вот в области центральных резцов. Вот внизу особенно, вот, обращаю внимание, вот, белая полоса. Это как раз совершенно отдела позвоночника. Пациент становится... Мы еще поднимем чуть-чуть аппарат. Прошу. Угу. Ставит подбородок. Аппарат, аппарат как бы он, ну то есть грудина, он как бы прижимается вот к этому месту вот сюда, вот грудиной. Угу. Подбородок он должен держать ровно, смотреть, прямо. Потом нужно включить лазер, отцентрировать пациента. Вот эта линия называется сагитальная, да, сагитальная. Она должна разделить половину лица на равные промежутки, лево и право. Потом трансверзальная линия. Она идет от козелка уха от козелка уха до, э, до на 2 см ниже нижнего глазничного края. Так и клыковая линия. Клыковая линия должна идти, попросить человека улыбнуться, и она должна идти четко по между, по, между третьим и четвертым зубом, то есть за клыком. И тогда зубы попадают в фокус. Я как понимаю, в Угару, вы просто чтобы получить, вы говорили, что получаете полупанораму. Вероятно, вы нажимаете на кнопку еще один раз, и у вас выскакивает вот такое значение полупанорама справа.